Мама, давай играть! Играть? Нет, Лулу, посмотри-ка на часы. Пора ложиться спать. Пойдем, малыш, переодеваться и чистить зубки. Я тебе помогу. Вот, давай свою сосочку. Мамочка, а чистить зубки обязательно? Обязательно. Чтобы зубки были здоровы, их нужно чистить 2 раза в день. Утром и вечером. Посмотри-ка сюда. Какая зубная паста тебе больше нравится? Со вкусом апельсина или со вкусом яблока? Со вкусом апельсина, конечно! Вот и хорошо. Тогда возьмем зубную пасту со вкусом апельсина и силиконовый колпачок. Я надену его на пальчик, вот так, и нанесу на него зубную пасту. Смотри. Открывай свой ротик, Лулу, я почищу твои молочные зубки. Вот, умница. Сейчас уберем грязь со всех сторон. Вот так. И хорошенько сполоснем наш ротик. Я уже все. Умница, Лулу. Давай-ка я помогу вытереть твое личико. Вот так. Теперь пойдем в кроватку. Подожди, перед сном нужно обязательно сходить на горшочек. Ля-ля-ля! Мамочка, я уже все, я сделала свои делишки. Какая ты быстрая, ну хорошо, тогда вставай, пойдем наденем пижаму. Ложись, Лулу, я помогу тебе переодеться. Вначале снимем платье, а теперь наденем ночной подгузник. Ну и, конечно же, твою любимую пижаму с зайчиками. В ней тебе будет тепло и уютно. Вот и все, Лулу. Пойдем, я уложу тебя в твою кроватку. Закрывай глазки, малышка, и засыпай. Пусть тебе приснятся сладкие сны. Ой, мамочка, а как же молочко? Мы про него забыли. А, точно, забыли. Но его нужно было пить до того, как мы почистили зубки. Но я хочу пить. Пить? А давай я тебе вместо молочка дам теплой водички. Тогда не придется вставать и чистить твои зубки еще один раз. Эх, напилась. Спой мне, пожалуйста, колыбельную песенку. Хорошо. Смотри-ка, что у меня есть. Ты помнишь? Это твой любимый мобиль. Спят усталые игрушки, книжки спят, одеяла и подушки ждут ребят. Ну вот, наконец-то моя Лулу уснула. Мне тоже пора ложиться спать. Ребята, понравилось видео, обязательно ставьте лайки, подписывайтесь на канал и смотрите мои другие видеоролики. Всем пока!